Христос воскресе! Доброго вам воскресного дня, дорогие во Христе братья и сестры! На минувшей седмице православная церковь совершала память в честь святой преподобной матери нашей Фросине Полоцкой, нашей великой просветительницы. Тем более, что в этом году исполняется 840 лет со дня и я кончины. Это святая для нас – для белорусской земли особенно дорого. Дочь полоцкого князя Святослава, она в 12 лет приняла монашество и, можно сказать, с ее именем связано обращение многих-многих людей к Богу. С ее именем связано просвещение нашего народа. Она на себя взяла великий подвиг переписывания книг. При в храме Святой Софии, именно благодаря ее усилиям, была сформирована прекрасная библиотека, а затем был основан Спас Эфресиневский монастырь, который сейчас, по сути дела, является духовным центром северо-восточной Беларуси. И всем, конечно, известно то богатое духовное наследие и те святыни, которые она нам оставила через века. Многие из них были утеряны сейчас воссозданы. А в 1160 году известный мастер Лазарь Бокша изготовил крест Ефросине Полоцкой, который был усилен в годы Великой Отечественной войны, но затем восстановлен и сейчас представляет собой великую святыню для белорусского народа. И, конечно, для нашей бранинской земли эта святая дорога тем, что в честь ее освящен и Нижний храм прихода святого благоверного князя Александра Невского. И в этот день правящий архиерей Пинско-Лунецкой эпархии, архиепископ Стефан, совершил в всем храме божественную литургию. Христос воскресе. воскресе! Ваше Высокопресвященство, дорогой архипастырь и отец! Православная Церковь сегодня празднует День памяти преподобной Христине Полоской, нашей белорусской молитвенницы, учительницы, просветительницы. В этом году исполняется 840 лет со дня и я причастной кончины и представления перед Господом. Для нас... Э, Этот день ценен особо, потому что мы находимся сейчас в храме в полуподвальном, где когда-то через вашу архипасторскую руку началась здесь на 7 месяц церковная жизнь. Поэтому преподобная Фрисине Полоцкая для нас особенно дорого. Мы чувствуем ее помощь, ее заступничество и просим вас, Владыка, совершить в всем храме божественную литургию и благословить ваше паству.

все дела руку имя Твое призываем ныне и присно, и во веки веков, аминь, милосердие, двери, отверстие на благословенное, надеющиеся на Тебя, не погибнем, но да избавимся и спасения родов христианства, на чистому образу Твоему поклоняемся, плоди, просящее прощение при грешении наших Божией. Божие. О, Бог благоволил и сегло, те на святинах песни, создалась что создалось от работы вражей, те благодарственного пьемте. Радости исполнилось, и все спаси наш, пришедший, спаси мир милосердие существо, очень милость из нас Богородицы, призри люди согрешившие, и веку Христа силу Твою на дьявол, плавающий радость его Ти. Яко же некогда говорим, бесплодных архистратий, Господу помолимся, Господи помилуй.

Прости, услышим света Твоего, Ангелия. сию, уподобися Царстве Небесное, десятим девам, я же прияша светильники своя, и сыдоша в не жениху. Пять же бедних мудры, и пять юродивы, еродивы же приемши светильники своя, не взяша с собой елея, Мудрые же приошили в сосуде, со светильники своими, коснящу же жениху, воздремавшися вся из паху, полунощи же вопли бысть, все жених грядет, исходите в сретение его. Тогда восташа вся девы тыя, и украсишь светильники своя, и родивы же мудрым реша, дадите нам от имени вашего, яко светильницы наши угасают, отвещаша же мудрые глаголющие, и да како не достанет нам и вам, идите же паче продающим, и купите себе, идущим же им купите придежи жених, и готовы в недоша с ним на брахи и сотворены выше двери. Последи же придоши и прочие девы, глаголящие, Господи, Господи, Новый. Он же отвечал в речи. Подобный нас ходы, по содержанию несущеность вещет призывать о Сына и Святого Духа. Ой, честные братья и сестры, мы с вами совершаем память святую нашей белорусской земли, полной нации нашей фросинии, и Игумении, Полоцкой. Мы с вами тоже имеем великую радость и утешение. Этот нижний храм посвящен подумали про полоской. Здесь же находится икона шахтиста Ее Машей. А раз находится шахтистом святых в храме, то есть она преподобная своим телом и духом пребывает всегда с нами, молится о нас. Вот будем помнить все, что мы с вами имеем великую молитвенность, великую покровительность этого святого города, всей нашей белорусской земли. Будем ей молиться, чтобы она и наших чат наставляла, разумляла познать книжное учения, чтобы дети возрастали послушными церкви, родителям, в воспитанном христианском духе. А мы все сами по ее молитвам духовно возрастали от силы в силу. Я очень вас поздравляю с этим сегодняшним прекрасным днем памяти по новой России Полоцкой. Было доброго здоровья, милости Божией, кровите подобное, и прощения Полоцка на всеми вами. Также поздравляю отца Виталия с его высокой церковной наградой. Желаем доброго здоровья, милости Божией. Также неустанно нести то любое то послушание, которое на него возложено. И чтобы всем он был вашим добрым пастом, а вы все были по с его добрыми, добрыми овцами. Я от всего сердца поздравляю вас, дорогие братья и сестры, с этим прошедшим событием, Днем памяти преподобной Ефросинии, и желаю вам, чтобы по ее заступничеству перед Господом Христос и наши сердца просветил, наполнил своей божественной благодатью. Христос воскресе!